Самый последний, вообще, честно говоря. Последний солдат, или последний офицер, кто выходил с Афганистана, это Юрий Николаевич Сидниченко. Вот я. Да, за последнюю операцию, кстати, был э, приставлен к высокой боевой награде орден Красной Звезды, вот который вот и получил его только через 20 лет после окончания этой войны. А на жаль, бит. Пострелами гранью. Молодых бойцов. Кровью землю Афганистану. в день мы всех... Жалко, что первые в начале этих боевых действий в нашей Украине не воспользовались опытом афганцев. Вот все ребята, которые имеют богатейший опыт ведения боевых действий. Саперы, разведчики, артиллеристы. Но наш опыт почему-то не использовался. И было а, а, обидно, что в начале войны было столько трупов. Мы разумели все эти проблемы, которые у вас есть, и разом их спильно вырешивали. Мы память. Мы от их. До слова Сумский Слава живым. Слава Украине! А в сапера просто. Или нашел, или она тебя нашла. Она это мина. А они бывают разные, простые, безобразные. Работа за вас, про вас и для вас.